Преклони, Господи, ухо Твое, и услыши мя, яко нищий убогий сим аз. Сохрани душу мою, яко преподобнее сим, спаси раба Твоего, Боже мой, уповающего на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе возову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взяк душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток, и много милости всем призывающим Тя. Внушай, Господи, молитву мою и вольми глаз умоления моего. В день скорби моей я возвал к Тебе, яко услышал меня иси. Не исподобен Тебе в возех, Господи, и не по делом Твоим. Все языцы и велики сотворил иси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое. Яко вери иси Ты и Твоя чудеса, Ты иси Бог един. Настави меня, Господи, на путь Твой, и пойду во истине Твоей, да возвеселится сердце мое, боятися имени Твоего. Исповемся Тебе, Господи, Боже мой, всем сердцем моим и прославлю имя Твое век. Яко милость Твоя велия на мне, и избавилась и душу мою от ада преисполнейшего. Боже, законопреступница, восставши на меня, и сом державный, взыскавши душу мою, и не предложишь Тебе пред собою. И Ты, Господи, Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый, многомилостивый и истинный, призри на меня и помилуй меня, дашь державу Твою отроку Твоему, и спаси сына рабы Твоя. Сотвори со мной знамение во благо, и да видят ненавидящие меня и постыдятся, як Ты, Господи, помогу мне и утешил меня иси. Основание Его на горах святых, любит Господь врата Сионе, паче всех селений Иакових. Преславное глаголошесе о Тебе, Граде Божий, помяну Раав и Вавилона, ведущий мя, и се иноплеменницы, и Тир, и люди, и Фиопсти, и си, и быша таму. Мати Сион речет человек, и человек родися в нем, и Твоя основа, и вышний. Господь повесь в Писании людей и князей всех бывших в нем, яко веселящихся всех жилища в Тебе. Господи Боже, спасение моего, во дни возвах и в ночи пред Тобою, да вните пред Тя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему, яко исполнися зол душа моя, и живот мой аду приближися. Привменен бы сись ходящими в ров, пых, яко человек без помощи, в мертвых свобод, яко язвени и спящие в гробе, и же не помянулось и к тому идти от руки Твоей и от иновений быша. Положишь меня в рове преисподнем, в темных и сеней смертней. На мне утвердись и ярость Твоя, и все волны Твои навелась и на мя. Удалилась и знаймик мой от меня. Положишь меня мерзость себе, предан бы их и не исхождах. Очи мои изнемогущие нищеты, возвал к Тебе, Господи, весь день воздек Тебе руцы мои. И да мертвыми творишь чудеса, или врачи воскресят и исповедят о Тебе. И да повесь, кто во гробе милость Твою и истину Твою в погибели. Еда познана будет во тьме чудеса Твоя и правда Твоей земли забвений. Яс к Тебе, Господи, возвах, и утро молитва моя притворится. Скую, Господи, отреешь и душу мою, отвращающе лице Твое от меня. Низшая симазы в трудях от юности моей я, вознесшийся смирикся и изнемогох. На мне приидоши гневы Твои, устрашения Твои возмутишь меня. Обидоши меня, как вода, везде надержаши меня вкупе. Удалилась и от меня друга и искреннего, и знаемых от моих от страстей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Милости Твоя, Господи, вовек воспою, в рот и рот возвещу истину Твою усты моими. За не рекла иси, век милость созиждется, на небесах уготовится истина Твоя. Завещах завет избранным моим, клякся Давиду рабу моему. До века уготовую семя Твое и созижду в рот и рот престол Твой. Исповедят небеса чудеса Твоя, Господи, ибо истину Твою в церкви святых. Я, как то во облацах, уравнится Господеви, уподобится Господеви в сынях Божиих. Бог прославляем в совете святых, вели и страшен есть над всеми окрестными Его. Господи Боже сил, кто подобен Тебе, силе неси, Господи, и истина Твоя окрест Тебе. Ты владычествуешь и державою морскою, возмущение же волны, как то укрочаешь. Ты смирилась, и яко язвина гордого, мышцею силой Твоей расточилась, и враги Твоя. Твоя суть небеса, и Твоя есть земля, вселенную и исполнение я Ты основал, еси. Север и море Ты создал, еси, фавор и ермоны имени Твоим возрадует, ася.
Твоя мышца силою, да укрепится рука Твоя и вознесется десница Твоя. Правда и судьба уготования престола Твоего, милость и истина предидите пред лицем Твоим. Блаженные люди, ведущие воскликновения, Господи, во свете лица Твоего пойдут, и о имени Твоем возрадуются весь день, и правдою Твоей вознесутся. Яко похвала силы и Ты си, и во благоволении Твоем вознесется рог наш. Яко Господне есть заступление и святаго Израилева царя нашего, тогда глагол Иси в видении сыновом Твоим и рекл Иси, положи помощь на сильного вознесох избранного от людей моих, а выток Давида раба моего, гелеем святым моим помазах его, ибо рука моя заступит его, и мышца моя укрепит его, ничто же успеет враг на него, и сын беззакония не приложит озлобить его, и секу от лица его враги его, и ненавидящие его побежду, и истина моя, и милость моя с ним, и о имени моим вознесется рог его, и положу на море руку его, и на реках десницу его. Твой призовет меня, Отец мой, и ты, Бог мой, и заступник спасения моего. Я с первенца положу его высока паче царей земных. Век сохраню ему милость моя и завет мой верен ему. И положу в век века семя его и престол его, яко дни неба. Аж я оставит сынови его закон мой, и в судьбах моих не пойдут. Аж и оправдание мое осквернят, и заповеди моих не сохранят. Посещу же злом беззакония их, и ранами неправды их. Милость же мою не разорю от них, не преврежду воистине моей, ниже оскверню завета моего, и исходящий от уст моих не отвергуся. Единую клягся о свете моем, аж и Давиду солжу. Семя его вовек прибудет, и престол его, яко солнце предо мною, яко луна совершенно век, и свидетель на небеси верен. Ты же отринулась и уничижил, негодовал, если помазанного Твоего, разорилась и завет раба Твоего, сквернилась и на земле святыню Его, разорилась и на вся плоты Его, положилась и твердая Его страх, расхищаху Его, все мимо ходящие путем бы из поношения соседом своим, возвысилась и десницу слушающих Ему, возвеселилась и все враги Его, отвратилась и помощь меча Его, и не заступилась Его в обрани, разорилась и от очищения Его, престол Его на землю повреглась и умалилась и дни времени Его, облиялась и Его студом. Доколе, Господи, отвращающийся в конец, разжеться, яко огнь гнев Твой, помяни ки и мой состав, и дабы всуе создалось и все сыны человеческие. Кто есть человек, и же поживет, и не узрит смерти, избавит душу свою из руки адовой. Где суть милости Твоя, древняя, Господи, ими же плялся си Давиду воистине Твоей? Помяни, Господи, поношение раб Твоих, я же удержах в недре мое многих язык. Им же поносиша врази Твои, Господи, им же поносиша изменению Христа Твоего. Благословен Господь во век, буди, буди. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, прибежище было си нам в род и род, прежде даже горам не быть, и создать из земли и вселение от века и до века Ты си. Не отврати человека во смирение, и рекла си, обратитесь, сынови человечестей, яко тысяча лет пред очима Твоим, а Господи, яко день вчерашний, ежемимо иди, и стража ночная, уничижение их лет будут, утро, яко трава мимо идет, утро процветет и приедет, навече отпадет, ожестеет и искнет, яко исчезохом гневом Твоим и яростью Твоей смутихомся, положила си беззаконие наше пред Тобою, в век наш просвещение лица Твоего, яко все дни наши оскудевшие гневом Твоим исчезохом, лето наше, яко паучина паучах усе, дни лет наши, гниши 70 лет, аши в силах 80 лет, и множи их труд и болезнь, яко приди кротостыны и накажемся, кто весь державу гнева Твоего и от страха Твоего ярость Твою исчисти, тесницу Твою, так и скажи мне, и окованное сердцем в мудрости, обратися, Господи, доколе, и умолен будь на рабы Твоя,
исполнихомся заута милости Твоей, Господи, и возрадовахомся, и возвеселихомся, во все дни наши возвеселихомся, за дни вняже смиренные, и лето вняже ветихом злая, и призвены рабы Твоей на дела Твоей, и настави сыне их, и будет святость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дела рук наших исправи». Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи, весь заступник мой и и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, я готов избавить от эти ловчие, от словесе мятежно, пришма своим осените от подкрылья Его, надеющийся оружием обыдите истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от серящие беса полуденного, падет от страны Твоей, я тысяча, тьма одесную к Тебе же не приближится. Обачи очима Твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко Ты, Господи, упование мое, вышнего положилось, и прибежище Твое. Не приди к Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему. Яко ангелам своим заповесть Тебе сохранить Тебя во всех путях Твоих. На руках возьму Тебя, да никогда приткнешь о камень ногу Твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея, яко на мя упова, и избавлю, и покрию, и якобы знаю имя мое, возвет ко мне, и услышу его, сними с скорби, изму его, и прославлю его, долготою дни исполню, и влю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.